Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Prabhupada Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadam Tikam Vandeham Shri Guru Shri Padam Shri Guru Vaishnava Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Tam Sajivam Sadvaitam Sadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Shakra He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagapate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tata Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Panchakalpata Rubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swamini Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jai Jai Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasati Gaura Bhakta-vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama Eva Kevalam Namaste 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 Bhagavate Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Shri Krishna Uvacha. Шри Кришна сказал, Шри Кришна dit, если помните, мы вчера говорили о таком экстазе, да, который называется Vachika-anubhava. Si vous vous souvenez, hier nous avons parlé de cette extase qui s'appelle Vachika-anubhava. И мы говорили, что есть 12 разновидностей Vachika-anubhavi. Et qu'il existe 12 ce type de ce Vachika-anubhava. И мы даже рассмотрели, как, допустим, один и тот же экстаз может принять разные формы. Et nous avons même vu comment le même extase peut prendre des formes différentes. Например, мы говорили о Sandesha Vachika-anubhavi. Par exemple, on a parlé de Sandesh Vachika-anubhava. Как, допустим, любимый отправляет любимому письмо. Quand bien-aimé envoie une lettre d'amour à sa bien-aimée. И мы также говорили, как, допустим, это письмо, да, может принять другую форму. Et nous avons même parlé comment cette lettre peut prendre une autre forme. Как, допустим, вот вырванный лепесток розы, скажем, продавленный ногтем. Comme une pétale d'une rose marquée avec l'empreinte de l'ongle. Это письмо. C'est une lettre. И развивая эту идею, было бы интересно понять, как какое-то чувство принимает какую-то форму. Et en développant cette idée, ça serait bien voir comment un sentiment prend une forme. Потому что часто мы не понимаем некоторые нюансы, и это, скажем, действует нам на нервы. Parce que souvent, ça nous arrive de ne pas comprendre certains détails et nuances, et ça nous énerve. То есть мы думаем, вот этот преданный такой-то, почему он так делает, или почему он там, у него такой нос, или почему он так смотрит, или почему он так одевается. Parce qu'on peut voir un dévot et ne pas comprendre mais pourquoi il s'habille comme ça, pourquoi il a l'air de ceci, pourquoi il a le nez comme ça. Поэтому
необходимо понять некоторые философские моменты, которые связаны с понятием форма и содержание. Donc il est nécessaire de comprendre certains points philosophiques concernant la forme et le contenu. Вот это соответствие между формой и содержанием существует и в материальном мире, и в духовном. Et donc cette relation entre la forme et le contenu existe et dans le monde matériel et même dans le monde spirituel. Например, у вас гвоздь, он черный, да, холодный. Par exemple, un clou, il est noir et froid. И потом, когда вы его вводите в огонь, он видоизменяется, он становится красным и горячим. Mais si vous le mettez dans le feu, il change sa forme, il devient rouge et chaud. Что получилось? То есть форма и содержание изменились, да, и они соответствуют друг другу. Qu'est-ce qui s'est passé? Donc la forme et le contenu ont été changés et ils correspondent l'un à l'autre. То есть вот эта связь между формой и содержанием, она всегда существует. Donc ça veut dire que ce lien entre la forme et le contenu existe toujours. Меняя или форму, или содержание, мы меняем второе. En changeant soit la forme, soit le contenu, le deuxième va changer toujours. Аналогичным образом природа живого существа, которая называется бхава-рупа, de même façon, la forme d'un être vivant qui s'appelle Bhava-rupa, меняет форму живого существа. En changeant, elle change également la forme de cet être vivant. Бхава, мы говорили, да, что у слова бхава есть много названий, много значений, и одно из них также чувство, переживание. Le mot brave, nous avons déjà dit que ça a plusieurs explications, mais également ça veut dire le sentiment. Le sentiment. Также слово бхава переводится как состояние. Également, on peut traduire ce mot comme l'état. Также слово бхава в некоторых случаях переводится как природа. Et également, on peut traduire ce mot comme nature. Но природа не в смысле там пейзаж. La nature, ça ne veut pas dire les paysages de l'extérieur. А природа в смысле вот из чего вещь состоит, или сущность, или то, что мы называем содержанием. Mais la nature, une autre, celle de quoi l'être vivant est composé, sa Сущность. Et son essence. Oui, essence. Или другими словами можно сказать, что слово «пава» также можно перевести как «содержание». Autrement dit, le mot bhava peut être traduit comme contenu. Рупа, слово «рупа» можно перевести как «форма». Le mot rupa on traduit en tant que forme. И всегда эта форма соответствует содержанию. Et toujours cette forme correspond au contenu. Бхава-рупа или природа живого существа, она не подвергается изменениям с внешней стороны. Bhava-rupa, donc la nature d'un être vivant, ne tombe pas sous les changements extérieurs, n'est pas influencée par les changements. Пока сама личность не захочет изменений, то в природе, да, то есть в содержании души ничего не изменится. Du moment que la personne ne cherche pas les changements, rien dans sa nature ne va changer. Некоторые преданные думают, что вот живое существо приходит в материальный мир, три гуны влияют на него, и природа живого существа изменяется. Parfois, les dévots pensent que quand l'âme vient dans ce monde matériel, les trois gunas commencent à l'influencer et la nature de l'être vivant change. Но на самом деле это не так. Бхактивинода Тхакур в своих книгах описывает, что природа живого существа в материальном мире остается нетронутой. Mais ce n'est pas comme ça. Bhaktivinoda Thakur, dans ses livres, il explique que la nature de l'être vivant reste intacte. В
видоизменяется только проявление этой природы. Ce qui change, c'est l'expression de cette nature. Но тот же Бхактивинода Тхакур объясняет, что вот эти изменения, да, если мы знаем закон изменения, то мы можем через этот закон понять природу, чистую природу живого существа. Mais aussi, Bhaktivinoda Thakur explique que si on connaît la nature de ces changements, on peut comprendre Природу живого, la nature de l'être vivant, чистую природу. la pure nature. То есть, другими словами, природа живого существа даже в материальном мире узнаваема. Autrement dit, la nature de cet être vivant, elle est reconnaissable dans ce monde. Но нужны знания. Mais nous avons besoin de connaissances. Например, вы идете по улице и видите на тротуаре раздавленную банку от Кока-Колы. Par exemple, dans la rue, vous marchez, vous voyez une bouteille de coca écrasée. И вы говорите: о, это банка Кока-Колы. Et là, vous voyez, vous dites, voilà, c'est une canette de Coca-Cola. Откуда вы знали? Она же раздавлена. Comment vous le saviez? Elle était écrasée. То есть по некоторым признакам вы узнали, что это банка от Кока-Колы. Donc, grâce à certains signes, vous avez compris que c'était une canette. Идя дальше, вы находите другую раздавленную банку, но от 7-Up, например. Ensuite, vous voyez une autre canette, mais c'est 7-Up, par exemple. О, это 7-Up. Là, vous le reconnaissez, la boisson. И узнали банку от Кока-Колы, и узнали банку от 7-Up. Vous avez reconnu les deux, et le coca et le 7-Up. За счет чего? Grâce à quoi? За счет знаний, которые у вас есть о 7-Up, и за счет знаний, которые у вас есть о Кока-Коле. Grâce aux connaissances que vous avez sur ces deux boissons. То есть даже если они видоизмененные, да, все равно они узнаваемые. Même si elles ont été déformées, elles restent reconnaissables. То есть как мы определили, мы посмотрели, что вообще-то банка Кока-Кола, она красная, буквы белые, то есть у нас есть какие-то знания, и она узнаваема. Donc qu'est-ce qu'on a vu? On a vu qu'elle était rouge, on a vu qu'il y avait des lettres blanches, donc pour nous, on peut la reconnaître. Точно так же, допустим, живое существо, находясь в материальном мире, проявляет свои чувства. Pareil, l'être vivant, en étant ici dans le monde matériel, il exprime ses sentiments. Когда она проявляет свои чувства, да, эти чувства говорят о праворупе этого живого существа, о природе этого живого существа. Et quand l'être vivant exprime ses sentiments, ça parle aussi de sa bhavarupa, donc de la nature de cet être vivant. Поэтому во взаимоотношениях с преданными происходит происходит обмен, да, чувствами в искаженном состоянии. Dans la relation entre les dévots, il se passe l'échange des sentiments, mais dans une forme déformée. То есть, чтобы узнать настоящие чувства преданного, нужно знание о настоящих чувствах. Donc, et pour connaître les vrais sentiments d'un dévot, il faut avoir des connaissances sur les sentiments. Потому что, как мы вчера на лекции говорили, на духовном плане бытия все чувства хороши. Parce que, comme nous avons parlé dans la conférence, sur la plateforme spirituelle, tous les sentiments sont bons. Даже такие чувства, как зависть, как отвращение, да, которые здесь, скажем, мы не перевариваем, там они вполне хорошо, гармонично вписываются в атмосферу духовного мира. Même ce genre de sentiments comme l'envie, le dégoût, ici nous dérange, mais là-bas ils sont fusionnés, s'intègrent harmonieusement. То есть
мы должны воспринимать вот эти чувства, которые исходят от преданных через код, через шифр, да, как можно сказать, расшифровку. Donc on doit percevoir les sentiments des dévots à travers d'un codage. Ну, допустим, преданный ведет себя нагло. Par exemple, un dévot se comporte d'une manière insolente. Да? Такое бывает, давайте согласимся. Ça peut arriver, n'est-ce pas? Да? И мы сразу же возмущаемся. Et tout de suite, on commence à se plaindre. И начинаем плохо относиться к этим преданным. Et on commence à avoir une certaine mauvaise attitude envers lui. Да, но представьте, да, другой преданный, он очень медлительный, настолько, что действует на нервы. Imaginez un autre dévot qui est très lent, mais tellement lent qu'il nous énerve. И еще другой преданный, который чавкает при просаде. Ou par exemple un autre dévot qui fait du bruit quand il prend le prasad. Или другой преданный, который сидит на лекции, спит, например. Ou un autre dévot qui dort pendant les conférences. Или который с Махараджем, Махарадж. Ou qui a une manière insolente envers les Maharaj. Ну, у каждого есть свой так называемый тик, скажем. Chacun a son petit point négatif, son défaut. И почему-то преданные хотят это все убрать. Et pour telle ou telle raison, les dévots cherchent toujours à enlever ces qualités. Это большая ошибка. C'est une énorme erreur. Потому что если мы это все уберем, получится безличный брахман. Parce que si on enlève tout ça, on va avoir le brahman impersonnel. Где нет разнообразия. Où il n'y a aucune diversité. Вот когда мы говорим, нужно знание об истинной природе, поэтому преданный должен внимательно изучать жизнь в духовном мире. Quand on dit qu'on doit avoir les connaissances sur la vraie nature des êtres vivants, on doit étudier la vie dans le monde spirituel. И в духовном мире мы видим, что преданные даже друг друга проклинают друг друга, например. On voit même que les dévots dans le monde spirituel, ils peuvent même maudire les uns les autres. Могут себя вести нагло, врать. Peuvent se comporter de manière insolente, mentir. Возьмите Шримад Бхагаватам. Prenons par exemple le Srimad Bhagavatam. Из чего он состоит? De quoi il se compose? Из трансцендентных развлечений Кришны. Il se compose des divertissements transcendantaux de Krishna. Представляете, вы раскрываете Шримад Бхагаватам, и там рассказывается, Кришна, Верховная Личность Бога, пришел в этот материальный мир. Imaginez-vous, vous ouvrez les pages de Srimad Bhagavatam et c'est écrit Krishna, Dieu la personne suprême, est venu dans ce monde matériel. Его все хорошо приняли, поклонились. Tout le monde l'a accepté correctement, rendu ses hommages. Все накормили его, принесли подарки, пожертвования. On lui a donné à manger, on a amené des cadeaux et des donations. И потом все пошли спать, Кришна тоже пошел спать. Tout le monde est parti se coucher, Krishna est parti aussi. То есть вторая. Кришна проснулся, все поклонились Кришне. Deuxième chant, Krishna s'est réveillé, tout le monde lui a rendu ses hommages. Потом все восхваляют Кришну, накормили Кришну, потом Кришна пошел спать, преданные пошли спать. Ensuite, tout le monde l'a glorifié, on lui a donné à manger. Après, Krishna s'est couché et tout le monde s'est couché. То есть третье. Кришна проснулся утром, и все время то же самое. Le chant du troisième chant, la même chose, et comme ça jusqu'à la fin. Знаете, одна из причин, из-за которой я оставил христианскую религию, Vous savez, une des raisons pourquoi j'ai abandonné la religion orthodoxe, это chrétienne, это была причина того, что не было никакого описания духовного мира. c'est parce qu'il n'existait aucune description du monde spirituel. Я думал, что я там буду делать?
Je pensais, mais qu'est-ce que je vais faire là-bas? Тут хотя что-то делаешь. Moi ici, je peux faire quelque chose. Мы будем как ангелы. Я говорю, ну как, что мы будем делать? On va être comme les anges. Mais qu'est-ce qu'on va faire exactement? А Бог что будет делать? Et Dieu, lui, qu'est-ce qu'il va faire? Бог восседает на троне. C'était dit que le Seigneur il est assis sur le trône. Его единый сын справа сидит. Et son seul fils est assis à droite à И все lui. их восхваляют. Et tout le monde est en train de les glorifier. И поют гимны. Et en train de chanter les hymnes. Я когда представил, что Бог будет сидеть на этом троне все время, Quand je me suis imaginé que Dieu va rester sur son trône pendant tout le temps, вечно сидеть, вы представляете? Тут сидишь 2 часа уже éternellement rester assis. Mais nous, on ne peut même pas rester assis 2 heures. Это полная скука, сколько можно сидеть. C'est complètement ennuyant. Combien de temps on peut passer comme ça? И вот представьте такой Шримад Бхагаватам, где ничего не происходит. Просто Кришна встает, все кланяются, кормят его, потом он ложится спать. Imaginez-vous ce genre de Srimad Bhagavatam, que Krishna se réveille, on lui donne à manger, ensuite il va se coucher. Это прямо противоположная природа бытия. C'est une nature complètement opposée à la nature d'existence. Oui. Потому что будь это бытие материальное, будь это бытие духовное, в бытие, самом бытие есть противоположные стороны. Que ce soit l'existence matérielle ou spirituelle, il existe toujours des côtés opposés. И это закон существования. C'est une loi d'existence. Вот есть такая энергия Сандини Шакти. Il y a une énergie qui s'appelle Sandhini Shakti. И которая поддерживает существование всего. Qui soutient l'existence de tout. И благодаря Сандини Шакти поддерживаются и вещи, и мысли, и действия, и так далее. Et grâce à Sandhini Shakti, tout est maintenu. Les choses, les pensées, tout. Et les actes. Oui. Это не так, что Сандини Шакти выбирает, она только поддерживает хорошие вещи, а плохие не поддерживает. C'est pas comme si Sandhini Shakti choisissait ce qu'elle voulait maintenir, des bonnes choses mais pas les mauvaises. Если бы это было так, она очень сильная энергия, она одна из основных энергий Сандини Шакти. Она бы просто плохие вещи, она бы не поддерживала. Si c'était le cas, Sandhini Shakti, en étant une énergie très très puissante, elle aurait abandonné les mauvaises et maintenu les bonnes. Вопрос, почему Сандини Шакти, которая не находится под влиянием майя, она сознательно поддерживает также и плохие, скажем, в кавычках, плохие вещи, плохие действия. Mais question est telle, pourquoi donc cette énergie qui n'est pas sous influence de Maya ne maintient toutes les choses, les mauvaises, et les abandonne pas? Потому что это закон бытия. Бытие имеет все аспекты. Parce que c'est la loi d'existence, et l'existence a tous les aspects. И то, что мы так воспринимаем, типа негативное, плохое, там, наглость, воровство, и все, это тоже аспекты бытия. Et tout ce qu'on accepte, enfin, qu'on voit d'une manière négative, les vols, les mensonges, etc., ce sont des aspects de l'existence. Что делать? Quoi faire? После этого, как мы понимаем, нам становится труднее жить. Après avoir compris ça, ça devient plus compliqué de vivre. Так что, позволять, чтобы воровство существовало? Alors qu'est-ce qu'on doit faire? On doit laisser les vols se produire. Позволять, чтобы кто-то оскорблял преданных? Pour que quelqu'un laisse les autres insulter et offenser les dévots? Нет. Каждый должен действовать согласно своим обязанностям. Non, chacun doit agir selon ses obligations. Oui, c'est obligations, devoir, oui. Но
не надо это делать с чувством ненависти к этой личности. Mais on ne doit pas le faire avec le sentiment de haine envers cette personne. На самом деле все чувства, которые мы переживаем, составляют нашу жизнь. En fait, tous les sentiments qu'on ressent font partie et ils composent notre vie. En fait. Вся жизнь состоит из эмоций. Et toute la vie est composée des émotions. То есть эмоции, которые одна сменяет другую, одна сменяет друг другу. Une émotion qui change l'autre et ensuite la suivante. Если мы пойдем дальше, да, то мы поймем, что вообще все существование, оно и держится на эмоциях, на правах. Et si on va plus loin, si on creuse plus loin, on voit que toute l'existence se pose sur les émotions. Самовосприятие, самореализация, все это держится на эмоциях. La perception de soi, la réalisation de soi, tout est maintenu par des émotions. Par exemple, например, у вас есть эмоция, да, того, что вы сидите. Par exemple, vous avez une émotion que vous êtes assis. Откуда она? D'où ça vient? Из этого положения вы чувствуете какое-то чувство у вас есть, да? И это чувство у вас записано под кодом сидеть. D'où ça vient de cette position. Donc vous avez un certain sentiment et ce sentiment est codé en tant que être assis. Вы встанете, чувство изменится. Vous allez vous lever et le sentiment va changer. Вы не будете себя чувствовать сидячим. Vous allez plus vous sentir assis. Что происходит? Вы поменяли форму, поменялось чувство. Qu'est-ce qui se passe? Vous avez changé la forme ou vous avez changé le sentiment? То есть всякая форма, да, имеет определенное содержание. Donc chaque forme a un sentiment. Например, как кто-то становится преданным, не знаю почему, сбривает волосы. Par exemple, quelqu'un qui devient dévot, on ne sait pas pourquoi, il se rase le crâne. Почему? Pourquoi donc? Меняет форму, чтобы поменялось содержание. Il change sa forme pour changer le contenu. Потому что все, что было связано с его прошлой жизнью, которая его уже не устраивает, он делал с длинными волосами. Parce que tout ce qui était lié à sa vie d'avant et toutes les choses qu'il faisait est lié à ses cheveux. Ему трудно освободиться от этого. Он сбривает волосы и принимает новую форму. Новая форма ему помогает принять новое содержание. Donc il a du mal de se libérer de son passé et ensuite il change, il coupe ses cheveux et cette nouvelle forme l'aide à se libérer et d'avancer. Но если он продолжает жить, как жил раньше, если даже он кожу с головы снимет, ничего не изменится. Non, mais s'il continue à vivre comme il faisait auparavant, même en enlevant la peau de sa tête, rien ne changera. Pourquoi? Почему? Потому что в материальном мире, да, эта форма и содержание соответствует. Parce que dans ce monde matériel, cette forme et ce contenu se correspondent. С одной разницей, что содержание относится не к душе, а к ложному я. Avec une seule différence, c'est que ils sont liés pas à l'âme, mais au faux ego. Чуть-чуть меняется ложное эго, сразу меняется форма живого существа. Il suffit un petit changement dans le faux ego, la forme change. Вот почему мы говорим, что это тело не мы. C'est pourquoi on dit que je ne suis pas ce corps. В то время как в духовном мире мы говорим, это тело я. Alors que dans le monde spirituel, on dit je suis ce corps. Потому что там соответствует непосредственно нашей душе. Parce que là-bas, la forme correspond à 100% à notre âme. В материальном мире три гуни влияют непосредственно на ложное эго. Dans le monde spirituel, dans le monde matériel, les trois gunas influencent directement le faux ego.
И они могут сразу нас поменять. Et ils peuvent nous changer immédiatement. В то время как тригуны материальные мира не имеют никакой власти над душой. Cependant, les trois gunas du monde matériel n'ont aucune influence sur l'âme, Но влияют на ложное я. mais ils influencent le faux ego. Вот почему духовная форма, которая называется сварупа. C'est pourquoi la forme spirituelle qui s'appelle Svarupa, Сва это означает свой или единственный, присущий мне. Sva, ça veut dire le mien, donc unique, qui est propre à moi. Вот эта сварупа, она полностью соответствует природе души. Et donc cette Svarupa, elle correspond à 100% à la nature de l'âme. Она меняется только по собственному желанию. Et change uniquement selon son désir. То есть мы должны понимать, что наше присутствие в материальном мире имеет как основу желание. Donc on doit comprendre que notre présence dans le monde spirituel a comme pour base notre désir. То есть мы хотим здесь оставаться. Ça veut dire qu'on veut rester là. Мы по желанию пришли сюда. Nous sommes venus ici selon notre désir. Вы знаете, что из духовного мира сюда просто так невозможно прийти. Sachez que venir ici du monde spirituel, c'est pas possible de faire très facilement. Enfin, ça n'arrive pas comme ça. Чтобы из духовного мира попасть в материальный мир, нужно желать этого. Et pour arriver dans le monde matériel du monde spirituel, il faut vraiment le vouloir. А стоит в духовном мире пожелать чего-то, это сразу же исполняется. Et il suffit de vouloir et désirer quelque chose dans le monde spirituel, ça devient la réalité tout de suite. То есть говорить, что мы вот так случайно пришли в материальный мир, там, не знаю, нас выгнали оттуда или что-то такое, такого не может быть. Donc dire qu'on est venu ici par hasard dans le monde matériel et qu'on a été chassé, c'est pas possible. То есть нужно наше желание. Et notre désir, il est nécessaire pour ça. Взаимоотношения Кришны и его преданного Donc la relation entre Krishna et son dévot находится в постоянном процессе эволюции. Ça se trouve dans le processus d'évolution constant. И эта эволюция происходит за счет вот этих противоположных сторон бытия. Et cette évolution se passe grâce à ces côtés opposés de l'existence. Например, Кришна может специально создать такую ситуацию, где преданный может его ненавидеть, например. Par exemple, Krishna peut créer exprès une situation où son dévot va commencer à le haïr. Или, например, он может специально сделать так, что преданный начинает его оскорблять. Par exemple, faire de manière que le dévot commence à l'offenser. Или, например, он создает такую ситуацию, что приходит разлука, он разлучается с преданными, разбивает их сердце. Ou par exemple, créer une situation de séparation et ainsi il brise le cœur de ses dévots. Например, разве это морально правильно? Кришна взял, ушел из Вриндавана. Par exemple, est-ce que du point de vue moral, c'est correct qu'il abandonnait tout le monde de Vrindavan? Если бы его там не любили, вы могли бы это понять. Но не любят, он уходит. S'il n'était pas aimé, on aurait compris. Il n'est pas aimé, il s'en va. А его там так любили, больше самих себя. Mais il était tellement là-bas, il aimait plus fort qu'eux-mêmes. Он просто встал и ушел из Вриндавана. Il se levait tout simplement, il a quitté Vrindavan. Это не морально, можем сказать. Ce n'est pas bon du point de vue moral. Тем более, что Кришна, чтобы уйти в Матхуру, скажем, ему не было никакой необходимости уходить. Он мог бы свою копию послать туда. Surtout qu'il n'avait aucun besoin d'aller à Mathura, il aurait pu envoyer sa copie là-bas. Почему Кришна создает такой дефицит себя? Pourquoi Krishna crée ce déficit, le manque de soi? Он может себя распространить, чтобы каждому досталось по Кришне.
Il le fait il serait capable de se multiplier pour que chacun ait son Krishna. Но умышленно, да, сознательно Кришна создает дефицит своей персоны. Mais de manière très consciente, il crée des situations avec le déficit de sa personne. И преданные плачут, хотят покончить жизнь самоубийством. Et les dévots pleurent après lui, veulent se suicider. И пока они кончают жизнь самоубийством. Il y en a ceux qui le font. Да. Например, помните историю, когда к женам браманов пришли пастушки и сказали, Кришна хочет кушать. Vous vous souvenez de l'histoire quand les femmes des brahmanas ont été visitées par les petits pâtres des gopas et ils ont dit que Krishna avait faim. И сразу все жены браманов собрали все, что у них вкусно есть, и хотели бежать прямо к Кришне. Et tout de suite, elles ont pris tout ce qu'il y avait de bon chez elles et elles voulaient courir vers Krishna. Но некоторые мужья не разрешили своим женам идти. Mais il y avait des brahmanas qui n'ont pas laissé leurs femmes de le faire. И многие из них оставили тело на месте. Il y avait certaines qui ont quitté leur corps tout de suite, immédiatement. А те, которые пошли к Кришне, они сказали, когда накормили Кришну, Балараму и всех пастушков, Кришна сказал, ну и все, я доволен, можете идти. Et les autres, quand ils sont venus, ils ont donné à manger à Krishna et Balaram. Après avoir mangé, Krishna il a dit bah, c'est bon, vous pouvez partir. Hein. Но жены Браманы сказали, нет, мы никуда не уйдем больше. Mais les femmes de Brahmana, ils ont dit non, on part nulle part. Hein. Мы достигли цели жизни. Цель жизни это ты. Вот мы пришли к цели жизни, и все, больше мы никуда не уйдем. Nous avons accompli le but de la vie. T'es là, on est ici, on ne part plus. Он же сказал, нет, так не пойдет. Et elle dit non, non, ça va pas marcher comme ça. Возвращайтесь. Rentrez chez vous. А они начали аргументировать и сказали, нет, мы не можем, даже если ты хочешь, мы все равно не можем пойти, потому что если мы вернемся, наши мужья выгонят нас из дому, потому что мы ослушались. Mais ils ont dit, mais même comme ça, on ne peut pas partir parce que nous n'avons pas écouté nos maris et ils vont nous chasser de la maison. Кришна сказал, ничего, я все устрою, идите домой спокойно. Ne vous inquiétez pas, je vais tout arranger, rentrer tranquillement. И так и было, когда они, эти жены Браманов, вернулись домой, их мужья начали восхвалять их и сказали, что вот мы браманы, мы якобы все знаем, и все, но такой простой вещи, как преданное служение, не поняли. Et c'était exactement comme ça. Donc quand ils étaient rentrés à la maison, leurs maris ont commencé à glorifier Krishna et leurs femmes en disant que nous sommes des brahmanas avec toutes nos connaissances, on connaît cette chose, on ne connaît même pas cette chose comme service dévotionnel. То есть почему Кришна создает такие ситуации? Почему? Pourquoi Krishna crée ce genre de situation? Почему он заставляет плакать Шримати Радхарани? Pourquoi il fait pleurer Shrimati Radharani? Почему подушка матери Яшоды всю ночь такая вся в слезах мокрая уже, утром ее можно выжимать? Почему? Pourquoi l'oreiller de Mère Yashoda est trompé avec les larmes le matin où on peut les sauver? Почему Кришна такой жестокий? Pourquoi il est si cruel, Krishna? Потому что все эти чувства находятся на трансцендентном уровне. Parce que tous ces sentiments se trouvent sur le niveau transcendantal. Потому что у каждого этого чувства есть вкус. Parce que chaque de ces sentiments a son goût. И потому что без этих чувств раса невозможна. Et parce que sans ces sentiments, le rasa n'est pas possible. Все эти чувства, вот эти все бхавы, это составляющие расу. Tous ces sentiments, ce sont des composants de rasa. Шрила Бхактивинода Thakura приводит очень интересный пример в своей книге. Srila Bhaktivinoda Thakur cite un exemple dans son livre. Он говорит, раса это как уже написанная картина. Rasa, c'est comme un tableau déjà,
Говорит, как создается эта картина? Художник один за одним наносит мазки. Donc, et au fur et à mesure de la création de ce tableau, le peintre il met les Coups de pinceaux, pinceau. les coups de pinceau. И пока все мазки не окажутся на холсте, картина не будет закончена. Et du moment que tous les coups de pinceau se trouvent sur ce tableau, la peinture, le tableau ne peut pas être considéré comme fini. И таким же образом, пока все чувства, необходимые правы, то есть необходимые чувства, не соединятся вместе, раса не проявится. Et de même manière, du moment que tous les sentiments ne sont pas réunis ensemble, le rasa ne peut pas se manifester. Поэтому Сандини Шакти, энергия существования, она также поддерживает так называемые негативные эмоции. C'est pourquoi Sandhini Shakti, l'énergie de l'existence, soutient soi-disant les mauvaises choses. Мы не можем только одним типом эмоций добиться желаемого результата. On ne peut pas arriver au résultat souhaité juste avec un type d'émotion. Представьте, что вы скульптор, Imaginez, vous êtes un sculpteur и вам дают большой кусок мрамора, et on vous donne un énorme morceau de marbre и говорят, сделайте скульптуру из него. et on vous demande d'en faire une sculpture avec. И вам дают зубило и молоток. Et ben, on vous donne les instruments. И говорят, ты должен брать это зубило и бить по мрамору, чтобы сделать скульптуру. Et on nous dit de prendre cet instrument et de taper avec le marteau dessus sur le marbre. И вы говорите, о нет, это очень жестоко. Et vous dites non, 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 c'est trop cruel, Я буду гладить. je vais caresser. Вы будете гладить этот мрамор, гладить, и скульптура никогда не Et vous проявится. allez caresser ce marbre et ça va jamais se manifester. Надо бить по мрамору. Il faut taper sur marbre. То есть нужны такие эмоции тоже. Donc on doit avoir même ce genre d'émotions également. Таким образом, душа проявляет желание быть какой-то. Ainsi, l'âme manifeste le désir d'être tel ou tel. Но так как она маленькая очень, Mais comme elle est toute petite, она не может саму себя бить. elle ne peut pas se frapper elle-même. И она говорит, я хочу быть такой, что это хорошо, и начинает бить по ней. Alors l'âme, elle dit, je veux être comme ça. Et Krishna dit d'accord et il commence à la frapper. Говорит, я тебя сделаю такой, какой ты хочешь быть. Je vais te rendre comme tu le souhaites. И бьет по нас. Et il tape sur nous. Это тоже приятно. Ça aussi, ça fait du bien. Потому что мы становимся именно такими, какими мы хотим быть. Parce qu'on devient exactement comme on le souhaite. И мы можем сказать, да, ну, скажем, мы такие негодные существа, понятно. Vous pouvez dire, oh oui, d'accord, nous sommes des êtres déchus, c'est compris. А в чем провинилась Шримати Радхарани, например? Mais c'est quoi la faute de Srimati Radharani? В чем провинился бедный Нанда Махарадж? Ou le pauvre Nanda Maharaj? Почему он по ним тоже бьет? Pourquoi il les frappe aussi? Потому что они тоже хотят измениться. Parce qu'ils cherchent à changer également. Они тоже тянутся к совершенству. Ils sont attirés par la perfection également. Это природа души. Она все время хочет совершенствоваться. C'est la nature de l'âme, chercher la perfection. Сам Кришна тоже все время тянется к совершенству. Et même Krishna lui-même, il cherche la perfection. И поэтому во взаимоотношениях с преданными он бьет по преданным, и в кавычках преданный бьет по нему. Et donc dans la relation entre Krishna et son dévot, Krishna tape son dévot et le dévot, entre guillemets, frappe son Krishna aussi. Когда мы с тантвической, ну скажем, с философской точки зрения подходим к понятию совершенства,
Quand on approche la question de la perfection du point de vue philosophique, мы можем сказать, ну, совершенство это значит стоп, совершенство, все, дальше некуда. on peut dire la perfection, ça veut dire basta, il n'y a plus rien à avancer. Нет, это неправильный подход. Non, c'est pas vrai, c'est pas correct. Чтобы совершенство было совершенством, оно должно действовать в вечности. Pour que la perfection soit la perfection, elle doit agir dans l'éternité. То есть она должна всегда находиться в состоянии эволюции. Donc elle doit toujours rester dans la conscience d'évolution. Представьте, что мы все время совершенствуемся, а Кришны нет. Imaginez que nous, on est tout le temps en train de se perfectionner, mais pas Krishna. И в один момент мы уже почти достигли совершенства Кришны. Et à un moment, on arrive presque à la perfection de Krishna. Нет, это неправильно. Mais non, c'est pas correct. Кришна тоже все время становится совершенным. Krishna lui aussi devient tout le temps parfait. Все совершенствуются. Tout le monde se perfectionne. Это не так, что я сейчас совершенствуюсь, и в один момент достигну уровня Бхактивинода Thakura. C'est pas comme si je suis en train de me perfectionner et à un moment donné j'arrive au niveau de Bhaktivinoda Thakur. Bhaktivinoda Thakur тоже совершенствуется. Lui aussi, il se perfectionne. И эта разница между мной и им всегда останется той же самой. Et cette différence entre lui et moi va toujours rester pareille. И никогда никто не догонит Кришну в совершенстве. Et donc personne ne peut rattraper Krishna dans sa perfection. Но это необходимые условия бытия. Mais ce sont des conditions nécessaires de l'existence. Вишеша, разнообразие. Vishesha, donc la diversité. В духовном мире все происходит за счет разнообразия. Dans le monde spirituel, tout se passe grâce à la diversité. В безличном брамане нет разнообразия, поэтому там ничего не происходит. Dans le brahman impersonnel, il n'y a pas de diversité, rien ne se passe là-bas. Это место наркоманов. C'est un endroit des désintoxiqués. Наркоманы любят Drogués. влил наркотик в кровь и все, и отключился. Comme un drogué, il aime bien injecter une drogue dans ses veines et ensuite tomber dans les pommes. Брамананда. Brahmananda. Наслаждение. La félicité. Ничего не происходит, просто наслаждение. Rien ne se passe, juste la félicité. Почему? Потому что разнообразия нету. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas de diversité. Поэтому не пугайтесь, когда в обществе преданных есть это разнообразие. Donc n'ayez pas peur quand il y a cette diversité dans la société de dévots. Когда кто-то что-то не так делает, не то делает. Ou quelqu'un fait quelque chose mal ou pas correctement. Мы хотим, чтобы все стали как мы. Tout le monde cherche que tout le monde soit comme nous. Это особая форма контроля. C'est une forme spéciale du contrôle. Вдруг говорит, я не такой, как ты. Et, Мы говорим. Soudainement, je dis, je suis pas comme toi. Нет. Donc, tu n'es pas comme moi. Мы не можем согласиться с этим. On peut pas l'accepter. Как ты посмел быть другим? Comment t'as osé d'être différent? То есть, почему ты меня не слушаешься? Pourquoi tu ne m'écoutes pas? Нет, n'obéis pas. N'obéis pas. Потому что желание контроля, контролировать, это одна из форм чувственного наслаждения. Parce que le désir du contrôle, c'est l'une des formes de gratification des sens. Мы хотим, чтобы нам подчинялись. On veut qu'on nous obéisse. Поэтому мы хотим, чтобы никто не был разным. Et c'est pour ça qu'on ne veut pas de diversité entre les dévots. Это большая ошибка. C'est une énorme erreur. Потому что разнообразие, это, как мы сказали, это форма бытия.
Parce que comme nous avons dit, la diversité c'est l'une des formes de l'existence. Не, вообще, не люди, а La forme de c'est l'existence. la forme. La forme. Даже в безличном брамане, да, где все сводится к исчезновению разнообразия, разнообразие есть, остается, но не проявлено. Et même dans le Brahman impersonnel, où tout est conclu par la disparition de diversité, la diversité quand même est présente. Знаете почему? Потому что каждое живое существо в безличном брамане переживает брамананду по-своему. Vous savez pourquoi? C'est parce que chaque personne dans le Brahman impersonnel vit sa présence dans le Brahman impersonnel à sa manière. Но они настолько сконцентрированы на своем удовольствии, что им неизвестно о удовольствии других. Parce qu'ils sont tellement concentrés sur leur propre plaisir qu'ils ne s'intéressent même pas au plaisir des autres. А то бы, если бы они повернулись, посмотрели, что кто-то брамананду переживает по-другому, сказали бы, как ты смеешь по-другому переживать. Parce que sinon, s'ils se tournaient la tête et voyaient quelqu'un vivre sa présence d'une autre manière, il leur dit comment tu oses de le vivre différemment. И безличный браман бы перестал бы существовать. Et donc, ainsi, le Brahman impersonnel aurait cessé son existence. Поэтому в обществе преданных разнообразие должно быть. Donc, dans la société de dévots, il doit avoir de la diversité. Но в обществе преданных также применяется вот это понятие бхеда. Mais dans la société de dévots, on applique cette notion de bheda. То есть одновременное единство и различие. Simultanément, l'unité, un est différent. То есть в духовном мире единство обеспечивается умонастроением. Dans le monde spirituel, l'unité, le un, il est assuré par le certaine humeur. То есть вот это умонастроение, да, допустим, Вайкунта, это определенное умонастроение. Par exemple, cette humeur de Vaikuntha, c'est une certaine humeur. Бхеда, Donc, единство. donc Bhed, le un. А абхеда обеспечивается за счет существования расы. Et donc Abhed est donc assuré par l'existence de rasa. Кто-то относится к Кришне как к супругу, кто-то как к господину. Quelqu'un traite Krishna en tant que son époux ou quelqu'un d'autre en tant que son maître. Да? Но умонастроение одно и то же. Mais l'humeur reste le même. В айоте другое умонастроение. À Ayodhya, l'humeur est différent. В Двараке другое умонастроение. Dvaraka, c'est encore différent. Одно и то же умонастроение, но разница тоже есть. Почему? Потому что раса есть. Même humeur, mais en même temps, il y a la différence parce qu'il y a des rasas. Например, если вы возьмете какого-то жителя Айоти и переведете с закрытыми глазами, приведете на Галоку Вриндавана. Par exemple, si vous promenez l'habitant de Ayodhya et vous l'amenez avec les yeux fermés à Goloka Vrindavan, Он не может там жить. il peut pas y vivre. Он не может там жить, потому что он посмотрит на Кришну и скажет, что он себе позволяет. Parce qu'il va regarder sur Krishna et il va dire, mais qu'est-ce qu'il ose de faire? А где дхарма? Où est Dharma? Нет, он не может, потому что в Айоте все по дхарме. Il ne peut pas parce qu'à Ayodhya, tout est fait selon le Dharma. Там Кришна царь, который показывает пример правильного поведения. Là-bas, Krishna, c'est un roi qui montre l'exemple d'un comportement correct. В то время на Галоке Вриндавана Кришна так себя ведет, что за ним не можешь пойти.
en même temps, à Goloka Vrindavan, Krishna se comporte de telle manière que personne ne peut le suivre. Потому что если следовать за ним, то можно все шастры, пренебрегать всеми шастрами. Parce que si tu suis Krishna là-bas, tu peux complètement négliger tous les shastras. Гопи это часто говорят. C'est ce qu'elles disent Gopi souvent. Стоит какой-то девушке посмотреть на тебя, они уже пренебрегают шастрами. Elles disent, il suffit qu'une jeune fille te regarde et elle commence à négliger les shastras tout de suite. Многие говорят, многие персонажи священных писаний говорят, как только мы знакомимся с Кришной, врачи говорят, то сейчас все шастры становятся недействительными. Il y a beaucoup de sages qui disent que dès qu'on rencontre Krishna, tous les shastras deviennent annulés, enfin, Inapplicable. inapplicables. Поэтому Merci. очень важно понимать, что мы должны быть объединены одним духом, одним умонастроением. Donc il est très important de comprendre que nous sommes réunis, unis par la même humeur, Но не надо, чтобы мы теряли свою индивидуальность. mais il ne faut pas perdre son individualité. И чтобы такие вещи, как наглость, там, жадность, гордость и так далее, не мешали правильному развитию самого преданного. Et pour que les choses comme l'insolence, le mensonge, autres ne nous empêchent pas dans le développement des dévots, d'avancement. Нужно, чтобы каждый преданный продвигался под руководством духовного учителя. Il est nécessaire que chaque dévot avance sous le contrôle, sous la surveillance dans l'aide spirituelle. Чтобы понять Бхава-татву, Pour comprendre Bhava Tattva, то есть науку или истину о татвах, о чувствах. donc la science ou la vérité sur les tattvas, sur les émotions. Чтобы, например, чтобы у нас появилось какое-то чувство, да, нужно другое чувство, применить другое чувство. Parce que pour avoir un sentiment, il faut appliquer un autre sentiment. Например, как я развил терпение. Par exemple, comment j'ai développé la patience. Я вам рассказывал эту историю некоторые, да. Je vous ai déjà raconté peut-être. То есть я мне предоставилась такая возможность, удача служить. Такая возможность делать совместное служение с каким-то преданным, который очень трудный преданный. J'ai eu une occasion de faire le service ensemble avec un dévot qui était assez difficile. Все убегали, никто не мог с ним служить. Tout le monde a fui ce dévot, personne ne pouvait le suivre. Кришна меня поставил на такие условия, что никуда не убежишь. Mais Krishna m'a mis dans telle condition pour que je puisse pas échapper ce dévot. Я очень благодарен. Je suis très reconnaissant. Потому что благодаря ему я развил терпение. Parce que grâce à ce dévot, j'ai développé patience, Толерантность. la tolérance. Поэтому, когда преданные проявляют иногда наглость, невнимание, то все. Parce que quand les dévots montrent parfois l'insolence, manque d'attention ou autre, Принимайте эти чувства положительно. accepter toutes ces choses-là de manière positive. Потому что через эти чувства вы развьете хорошие положительные качества. Parce que à travers ces sentiments-là, vous allez développer des bons sentiments. Потому что одна бхава порождает другую бхаву. Parce que une bhava donne la naissance à une autre. Харе Кришна. Если у преданных есть вопросы. Шананда Прабhu, вы говорили про форму и про содержание. Я хочу эту аналогию сделать с бытием и сознанием. Можно переводить, буду постепенно. Shanda Prabhu, vous avez parlé de la forme et de le contenu. Est-ce qu'on peut faire
dessiner une analogie entre l'existence et la conscience. А что определяет, что бытие определяет сознание, либо сознание определяет бытие? Qu'est- Qu'est-ce qui définit est-ce que c'est la conscience qui définit l'existence ou l'inverse, c'est la conscience qui définit l'existence? L'existence qui définit conscience. Изначально сознание определяет бытие. À l'origine, c'est la conscience qui définit l'existence. После появления бытия, бытие начинает влиять на сознание. Après l'apparition de l'existence qui commence à influencer la conscience. Но изначально сознание. Mais à l'origine, c'est la conscience. То есть сознание создает бытие, потом бытие влияет на сознание. Donc la conscience crée l'existence et ensuite l'existence influence la conscience. Потом сознание меняется, снова создает бытие. Ensuite, la conscience change et par la suite, elle crée l'existence. Потом это новое бытие снова влияет на сознание меняется и создает новое. Et ensuite, cette nouvelle existence change, crée une nouvelle conscience et par la suite, conscience crée une nouvelle existence. То есть это процесс такой взаимосвязанный, да? Donc c'est un processus. И абсолютного здесь нет, да? Чтобы что-то определяло одно. То есть первичное и вторичное как бы отсутствует, да? Il n'y a pas de quelque chose d'absolu dans cette histoire, donc il n'y a pas de quelque chose de primaire et de secondaire. Они существуют одновременно. Il existe simultanément. Но одно является продуктом другого. Mais il y en a un qui est le produit secondaire de l'autre, enfin, ou dérivé de l'autre. То есть бытие – это продукт сознания. Comme l'existence, c'est le produit de la conscience. Они всегда существуют. Elle existe toujours. Они отдельно не могут Ils ne существовать. peuvent pas exister séparément. Но одно исходит из другого. Mais l'un sort de l'autre. Пока есть сознание, есть бытие. Du moment qu'il y a conscience, il y a l'existence. То есть как мы уберем сознание, бытие уберется. En enlevant la conscience, l'existence est partie. Но одно есть продукт другого. Mais l'un est le produit de l'autre. И вот на практике, если новый человек приходит в сознание Кришны, в вайшнавское общество, это значит, у него, прежде чем прийти в общество вайшнавское, у него должно измениться сознание, да? Иначе он не придет. C'est pareil, en pratique, c'est quand quelqu'un vient dans la conscience de Krishna, donc est-ce que cela veut dire qu'il doit changer d'abord sa conscience pour pouvoir venir ici? Шастры чуть-чуть иначе говорят. Les shastras disent différemment un petit peu. Если нам повезет, Si nous sommes chanceux, si on a de la chance, они говорят там о сознании, говорят, повезет. et ils ne parlent pas de la conscience, ils disent on a de la chance. Например, вчера Мандакини Матаджи рассказывала об одном воришке. Par exemple, hier, Mandakini Mataji qui a parlé d'un petit voleur. Он пришел в сознание Кришны, совсем не меняя сознание. Il est venu dans la conscience de Krishna sans aucun changement de sa conscience. С конкретным планом воровства. Au contraire, avec un projet très concret de vol. Но ему повезло. Mais il a eu de la chance. Он встретил Прабхупаду. Il a rencontré Prabhupada. И таким образом, через эту встречу он изменился, стал преданным. Et grâce à cette rencontre, il a changé et est devenu dévot. Нам всем повезло, Nous avons tous de la chance потому что мы встретились с преданными. parce que nous avons rencontré des dévots. Поэтому священные писания говорят, что это добрый случай, счастливый случай, нам повезло. Et donc, dans les shastras, on dit que c'est une grande chance de rencontrer un dévot. Потому что пока мы преданного не встретим в жизни, сами никогда не придем к Кришне. Parce que du moment qu'on ne rencontre pas un dévot dans la vie, jamais on va aller vers Krishna par nos propres forces, moyens.
Вы все знаете историю про охотника и Нарада Муни. Tout le monde connaît cette histoire d'un chasseur et Narada Muni. И вот до начала этой истории описывается о том, какие наставления давал этому охотнику его отец. Donc avant le début de cette histoire, on décrit quelle instruction le père a donné à son fils chasseur. Потому что отец охотника тоже был охотником и очень жестоким. Parce que son père était un chasseur très cruel. И он учил своего сына тоже тому же. Et il apprenait son fils la même chose. И он также давал такое наставление сыну. Он говорил, если ты хочешь продолжать охотиться и зарабатывать деньги, Et il donnait des instructions suivantes. Et si tu veux continuer chasser et donc gagner de l'argent, избегай общества преданных. et évite l'association avec les dévots. Он понимал, что встретиться с преданным уже все. Parce qu'il comprenait que la rencontre avec les dévots, ça aurait été la fin. Но благодаря вот этой случайности он встретился с Нарадамуни. Mais grâce à cette chance, cette occasion, il a rencontré Narada Muni. И произошло так, как его отец его предупреждал. Et il s'est passé exactement comme le père a dit. Он стал чистым преданным. Il est devenu le pur dévot. Харе Кришна, спасибо за лекцию. У меня вот такой вопрос появился. Вы сказали, что природа души – это совершенствоваться, постоянно совершенствоваться. Можно было дополнить? Да. Vous avez dit que la nature de l'âme, c'est donc la perfection constante. Что все совершенствуется в течение времени. Que tout se perfectionne avec le temps. Также совершенствуется и техника. Mais la technique se perfectionne également. Как вы считаете, совершенствование техники приведет к прогрессу в духовном развитии? Quel est votre avis? Est-ce que la perfection de la technique va nous amener vers l'avancement dans la vie spirituelle? Скажем так, что сама техника, да, само совершенствование технологий, само по себе ни к чему не приведет. On peut dire que la perfection de la technologie, de la technique, n'amène à rien. Но преданные всегда могут использовать технологию для духовного прогресса. Mais les dévots peuvent toujours utiliser les technologies pour leur progrès spirituel. И что они делают? Qu'est-ce qu'ils font? Например, Skype. Par exemple, le Skype. Я, например, очень благодарен тому, кто изобрел Skype. Par exemple, je suis très reconnaissant à celui qui l'a inventé. Потому что мы сейчас делаем лекции по Skype. Parce que maintenant, on donne des conférences par Skype. И преданные, которые в Германии, в Лондоне, в Америке, да, слушают мои лекции напрямую, задают вопросы. Et les dévots en Allemagne, en France, en Russie m'écoutent en parallèle et me posent des questions. И, допустим, используя Skype, да, мы даем, как бы, те, кто изобрел Skype, они продвигаются в духовной жизни. Et par exemple, ceux qui ont inventé le Skype, ils avancent spirituellement. Сами того не знают. Sans le savoir. Да, вот представьте, допустим, кто-то изобрел Skype, да, и для своих корыстных целей попал в ад. Imaginez que quelqu'un invente le Skype et il va à l'enfer. И там его мучают. Et il est torturé là-bas. И вдруг в один момент говорит, все, у тебя мучение закончилось. Говорит, почему там еще срок был долгий? Et à un moment donné, on vient, on lui dit, allez, c'est bon, c'est fini tes tortures. Mais pourquoi j'avais encore des tortures à durer, enfin à finir? Там, говорит, преданный твой скайп использует. Parce qu'il y a des dévots qui utilisent ton Skype, tu sais. И ты столько милости получил, что уже все. Là, il y a eu tellement de miséricorde, c'est bon, c'est fini. Это есть, что преданный сам по себе милость. Parce que le dévot en soi, c'est une miséricorde. Мы используем всю эту технологию, вот, диктофон, микрофон. On utilise toutes les technologies, dictaphone,
Oui, c'est le code. И все, кто создавал, они все получают милость. Et tout le monde qui les a créés reçoit la miséricorde. Но они же не создавали для этого. Mais pourtant, les enfants ont inventé tout cela pour nous. Вот почему отец охотник предупреждал сына. C'est pourquoi le père de ce chasseur a prévenu son fils. Не связывайся с преданными. Il faut les éviter, ces dévots. Но есть же технологии, которые роботы, предположим, они уже не управляются, и они могут контролировать людьми. Ну, то есть как-то. Mais il y a d'autres technologies, des robots par exemple, qui sont plus contrôlés par les humains et peuvent peut-être eux-mêmes contrôler les gens. Это невозможно. C'est pas possible. Потому что робот использует трансформированное сознание того, кто его создает. Parce que le robot utilise la conscience transformée de celui qui le crée. Okay? Пока робот не получает импульс к акции, он ничего не может сделать. Du moment que le robot ne reçoit pas une impulse pour un acte, il ne fait rien. Это выдуманная теория. C'est une théorie inventée. Ну, скажем, душа может жить в роботе. Par exemple, une âme, elle peut vivre dans un robot. Это будет то же самое, что я живу в этом теле, потому что это тело тоже робот. C'est la même chose que vivre dans son corps, parce que c'est un robot aussi. Просто это тело органический робот, а это металлический робот. Какая разница? Parce que c'est juste que moi, ce corps c'est un robot organique, et l'autre c'est métallique. Quoi la différence? Но пока души не будет, робот самостоятельно ничего не будет. Mais du moment qu'il n'y a pas d'âme, le robot ne va jamais rien faire. Нужно сознание. Il faut de la conscience. Пока мы не применим сознание к материи, материя с места не двинется. Du moment qu'on n'applique pas la conscience à la matière ne va pas bouger d'un poil. Все, нужно понять, что такое сознание. Il faut comprendre qu'est-ce que c'est la conscience. Вы говорили, что, ну, пример с мрамором, что у меня ложное эго, то есть вообще, что ложное эго можно как-то поменять, меняется форма. А вот этот процесс влияет на другую пару, то есть на душу и на сварупу. Vous avez parlé de cet exemple avec le marbre, qu'on peut changer le faux ego, mais est-ce que ce processus de changement de faux ego influence l'autre couple, enfin les deux autres, Svarupa et l'âme? Да. Oui. Потому что ложное я, ложное эго непосредственно исходит из Bhava-рупы. Parce que le faux ego sort directement de Bhava-rupa. Представьте, у нас вот люстра. Imaginez une lampe. Да? И лампочка это вот душа. Et l'ampoule, c'est l'âme. И белый свет, который она создает, это вот Bhava-рупа, природа этой лампочки. Et la lumière blanche qui sort de cette ampoule, c'est sa nature. И вы смотрите на этот свет и говорите, что вот эта люстра дает белый свет. Et vous regardez sur la lampe et vous dites, voilà cette lampe, elle sort de la lumière blanche. Лампочка белого света. Et que l'ampoule, elle est blanche. Но если вы на нее наденете красный абажур, mais il suffit de mettre le tissu rouge par-dessus, то будет красный свет. Vous allez avoir de la lumière rouge. Если мы будем в незнании, мы будем сказать, о, это красная лампочка горит в люстре. Si on est dans l'ignorance, on va dire, ah, il y a une ampoule rouge dans la lampe. Но мы когда одели красный абажур, мы же лампочку не трогали. Mais quand on a mis l'abajur rouge, on n'a pas touché à l'ampoule. То есть лампочка продолжает давать тот же самый изначальный белый свет. Donc, l'ampoule, elle continue à donner toujours la même lumière blanche. Но мы видим красный свет. Mais nous, on voit la lumière rouge. Почему? Потому что там красный абажур. Parce qu'il y a l'abajur rouge par-dessus.
Вот этот красный абажур и есть ложное эго. Et donc cet abajur rouge, c'est le faux ego. Если вы лампочку выключите, вы абажур тоже не увидите. Si vous éteignez l'ampoule, vous ne voyez plus l'abajur. То есть мы видим ложное эго. Почему? Потому что душа есть проявление истины природы. Pourquoi on voit le faux ego? Parce qu'il y a l'âme. Я имею в виду, что вот изменяя именно ложное эго, можно изменить сварупу. Да, я об этом и говорю. То есть если вы снимете абажур просто, да, допустим, у меня красный абажур, я его заменяю розовым. Donc, oui, on peut changer parce que si j'enlève l'abajur rouge et je mets rose par-dessus, То есть розовый цвет ближе к белому. la lumière rose est plus proche de la blanche. Окей? До тех пор, пока я прозрачный не поставлю, да? Jusqu'au moment que je mette quelque chose de transparent. Да. Но какой бы абажур я бы не взял, лампочка, она независима от абажура. Mais quoi que j'utilise, l'ampoule reste indépendante de cet abajur. То есть душа всегда независима от ложного эго. Donc l'âme reste toujours indépendante de faux ego. Но ложное эго всегда зависимо от души. Mais le faux ego toujours est dépendant de l'âme. Ее можно, ложное эго можно убрать только процессом преданного служения. Et on peut se débarrasser du faux ego seulement uniquement grâce au service dévotionnel. А вот есть ли у души склонность к наслаждению в духовном мире? Est-ce que l'âme a une tendance de chercher le plaisir, la gratification dans le monde spirituel? Да. Oui. Но это сложная тема Mais c'est un sujet compliqué и относится к определенному типу преданных. et elle considère seulement une certaine catégorie de dévots. Это относится к паракирасе. Donc ça concerne Parakyarasa. В паракирасе есть определенный тип гопи, которые хотят наслаждаться Кришной. Et dans cette Parakyarasa, il y a un certain type de gopi qui souhaite prendre du plaisir à sa Krishna. Но эти сюжеты не обсуждаются. Mais ce genre de sujet, on n'en parle pas. Говорится, что преданный сам должен это понять. On dit que le dévot doit le comprendre lui-même. То есть на общественных собраниях не обсуждаются эти Donc, сюжеты. dans les réunions communes comme ça, on n'en parle pas de ça. То есть, если к теме лекции возвратиться, то это как бы не противорассудительно, да? В духовном мире иметь склонность к наслаждению. Donc, si on revient au sujet de la conférence, donc ce n'est pas, on ne peut pas le juger, ce n'est pas négatif cette gratification, parce que ça peut avoir lieu dans le monde spirituel. Нет, если мы говорим именно о термине наслаждаться, Si on parle précisément du terme gratifier, donc prendre du plaisir, как об определенном проявлении расы, comme certaines манифестации, manifestations de rasa, то это вот то, что я объяснил. Ce sera exactement ce que j'ai expliqué. Но, скажем, наслаждение как таковое присуще всем расам. Mais le plaisir, la gratification est propre à tous les rasas. И оно производное от желания насладить Кришну. Et c'est un produit dérivé du désir de faire du plaisir à Krishna. То есть душа хочет насладить Кришну, и когда Кришна наслаждается, автоматически душа наслаждается. Donc l'âme
veut donner du plaisir à Krishna, et quand Krishna prend du plaisir, automatiquement l'un il prend aussi du plaisir. Но такого желания наслаждаться нету. Mais ce désir de prendre du plaisir pur, ça n'existe pas. Да, типа, ну, давай пойду на берег реки, возьму там пиво, лягу, буду там пить и отдыхать. Par exemple, allez, je prends la bière et je vais aller au bord de la rivière, je vais me reposer. Да? Там потому что Кришны нету. Parce qu'il n'y a pas Krishna là-bas. В этом процессе, в этом желании нет Кришны. Parce que dans ce désir, dans ce processus, il n'y a pas Krishna. Поэтому ему неинтересно. C'est pour ça que le dévot n'est pas intéressé. Им интересно сам процесс насладить Кришну, доставить Кришне удовольствие. Il est intéressé par le processus de donner plaisir à Krishna. Сущность бхакти, да, преданного служения, это доставить удовольствие Кришне. L'essence de bhakti, du service dévotionnel, c'est donner le plaisir à Krishna. И само служение доставляет удовольствие. Et le désir lui-même donne plaisir. И поэтому там отдельного желания наслаждаться для себя нету. Donc ce désir prendre du plaisir séparément n'existe pas là-bas. Но я, как сказал, есть одна единственная разновидность в параке расы, это определенная категория гопи, которые хотят насладиться Кришной. Avec une seule exception de certaines catégories de Parakyarasa, les gopis, certaines gopis qui veulent prendre du plaisir de Krishna. И это доставляет Кришне удовольствие. Et ça donne plaisir à Krishna. Можно я еще туда маленький вопрос? Последний вопрос. Говорили мы о бхаве. Бхава, вы сказали, что это содержание, да? Nous avons parlé de bhava. Vous avez dit que bhava c'est le contenu, n'est-ce pas? Слово бхава переводится по-разному в зависимости от контекста. On traduit ce mot différemment selon le contexte. Оно может означать чувство, Ça peut dire les sentiments, переживания, les ressentis, может означать умонастроение, l'humeur, может означать природа, la nature, может означать экстаз, l'extase. много значений. И также может означать содержание. Beaucoup de définitions et aussi le contenu. И настроение в том числе, да? И настроение тоже. Et l'humeur également. Oui. Например, Радха Бхава. Par exemple, Radha Bhava. Там можно, это понимается как умонастроение Радхи. Là-dedans, on le comprend comme l'humeur de Radharani. Как Шри Чайтанья Махапрабху находился в Радха Бхаве. Comme Shri Chaitanya Mahaprabhu qui était dans le Radha Bhava. Умонастроение Радхарани. Donc dans l'humeur de Radharani. Харе Кришна, спасибо всем преданным за участие в Кришна-кантре. Шри Вайшнава Сева Ятра ки Джай. Шри Прабхупада ки Джай. Шананда Прабhu ки. Слава собравшимся преданным.